Свинья под дубом вековым наелась желудей досыта, до отвала. Наевшись, выспалась под ним, потом глаза продравши встала и рылом подрывать у дуба корни стала. «Ведь это дереву вредит!» — из дуба ворон говорит. «Коль корни обнажишь, они засохнут могут». «Пусть сохнет», — говорит свинья. «Ничуть меня то не тревожит, в нем проку мало вижу я. Хоть век его не будь, ничуть не пожалею. Лишь были б желуди, ведь я от них жрею». «Неблагодарная», — промолвил дуб ей тут. «Когда бы вверх могла поднять ты рыло, тебе бы видно было, что эти желуди на мне растут».